С вами Артем. Я сегодня покажу, как свистеть свист ворона, короче. Вот. Слышали? Это очень легко делать. Берете правую руку, вот. Ну, кто левша, может левую. Вот. Правую руку и левую. Правую руку ничего не надо делать, кроме как вот так. Вот так. А левую руку вот так сгибаете. Вот так, да? Потом правую руку вот эту линию, видите? Надо класть вот эту левую руку вот эту сторону на эту линию. Сюда. Сюда. Так. Так, как-то должно получиться. Потом правую. Вот так загибаете, закрывайте. Потом делайте вот здесь. Делайте вот здесь. Делайте очень легко вот это. Вот. Видно, нет, я не знаю. У вас должно вот так получиться. Но я не могу сейчас свистеть, потому что уже где-то уже 8, и зима, ночь очень быстро наступает. И я сейчас в комнате, так что извините. Так, вот здесь 2 пальца, и вот здесь дырка должна быть, дырка маленькая. Вот. Маленькая дырка. Здесь вот так маленькая. И у вас все получится. Я желаю вам удачи. Ставьте лайки, подписывайтесь и снова удачи.